Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Артем, и сегодня я сниму видео про ремонт большой комнаты или же по-другому зал. Я что, забыл сменить негатив на обычный? Ай, ладно, и так сойдет. Так, давайте посмотрим, что у нас тут получилось. Вот, отодрали обои, проводка. Вот у нас натяжные потолки, натяжные потолки. Вот мы тут не будем отдирать, ну нафиг. Мой стол, который... Вот видите, вот этот стол? Его скоро уберут и поставят новый стол. Вот мы тут тоже обои ободрали. Вот тут голые стены. Капец. О, кстати, вот как выглядит мой стол сзади. Очень странно он выглядит сзади. Не знаю почему. И мы все вещи из зала перенесли вот сюда. Вот сюда все вещи перенесли. Вообще капец. Вот, посмотрите. Кстати, Диана, приветики тебе, Диана. Вот тут у нас тумбочка, на котором стояла клетка моего попугая по имени Кеша. Кеша. Вот эта тумбочка стояла вот тут. Ну, сами все понимаете, ладно. Давайте еще немножечко походим. Ну, это вообще капец. О, стрейч-пленка. Кстати, если получится, то мы вам снимем видео про стрейч-пленку. Ну, я сниму. Да, капец, как все выглядит на улице. Все так странно. Блин, кстати, совсем забыл вам показать. У меня есть подушка, и она очень прикольная. Про нее я сниму другое видео. Вообще капец, дорогие друзья. Ближется осень, скоро будет учебный год, и это плохо. Если вы не хотите в школу, то жмите лайк, а если хотите, то пишите в комментариях. Мы также сняли люстру, естественно, для натяжных потолков. И большой телевизор, который стоял вот тут, вместо этого окна, мы перенесли. Сейчас покажу вот сюда. Вот этот телевизор. Так, всем пока, дорогие друзья, всем пока.